Сегодня у нас ознакомительное занятие по техникам Кравмага для полиции. Кравмага это израильский рукопашный бой, он разрабатывался изначально для армии, потом его адаптировали для полиции, для гражданских, для правоохранителей и так далее. Тема сегодняшнего занятия это защита от противника вооруженного ножом, применение пистолета в ближнем бою и силовое задержание. То есть в принципе то, что надо нашим патрульным. Изначально армейский рукопашный бой направлен на уничтожение противника. То есть вся формула сводится от толкни и застрели. Естественно, полицейские так действовать не могут, полицейские ограничены законом, поэтому техники для полиции направлены на силовое задержание с, при... с причинением наименьшего ущерба задерживаемым. Да, то есть как задержать человека так, чтобы он не навредил полицейскому, но при этом не причинить ему больше вреда, чем следует. Второе – применение пистолета против противника вооруженного ножа. Нужно силовое задержать. Как это сделать максимально? И тот, у кого есть нож в течение 30 секунд. Будет пытаться убить того, у кого ножанец. Я секунд прошло. Лучше перебди. Лучше считать, безоружного человека вооруженного ножом, да, чем наоборот. Лучше всегда. Ты что есть нож. Понятие безопасной дистанции от существует. Есть понятие, сколько времени у вас есть, пока вас начнут убивать. Чем дальше, тем лучше. Можно ли противостоять противнику вооруженным ножом голыми руками? Нет. Практически нет, это идентичный. То есть лезть с голыми руками на нож, заведомо проигрыш на земле. Метра, это дистанция прямого поражения. На такой дистанции я сейчас буду делать такой удар. Вас задача это и Это дистанция критическая. Все, что меньше учиться на дом, на реакцию у вас уже не будет. Я могу за как бы, задней ногой, могу как бы, Его задача не дать ударить себя и ударить меня. То есть работа обоюдная в основном на маневре. То есть тактика да, у нас да. основополагающее понятие китайской философии такое? Судьбы. Судьбы. Меня нет. Задача. 5-6 там будет чуть чуть сложнее. Мы имитируем сразу две атаки. Не опускайте руки в одну голову. Опять же, приходите. то же, приходите. Опять же, то Опять же, приходите. Опять же, приходите. Опять же, приходите. Опять не приходите. То есть защита от ножа это не вопрос приемчика, это а вопрос тактики личного опыта, безопасности, тактики поведения. Насколько близко я допускаю себя человек с Я, по крайней мере, приму это на руки. Да, у меня будет здесь красивый колец, но они не здесь, где проходят вены, уходили. и так далее. Нашёл. Что меня может остановить и заставить передумать? Боль. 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 Резкая физическая боль. боль. То есть моя нервная система настроена на то, что я такой крутой дядька, я убиваю. И тут мне внезапно становится очень больно. Поэтому, когда вы останавливаете руку с ножом, вы не просто защищаете себя. Да? В режиме... Боль. Я нападаю. Ну так будет вечні, може туда раз, а потім і сюди будеш. Напружене таке тренування, багато нового дізналися. Дійсно, таке може знадобитись в реальному житті, особливо коли такі люди, які озброєні з ножовими засобами, можуть нанести серйозний удар в життю, так скажем і здоров'ю. спортивные ребята очень толковые впитывают хорошо информацию скажем так очень разный уровень подготовки то есть кто-то чем-то занимался кто-то ничем не занимался и мне кажется что они должны быть приведены к общему знаменателю чтобы выходя в патруль с напарниками точно знал что он знает что он умеет на что он способен а он знал то же самое про меня а в целом ребята очень славные Молодці, і я... мені подобається, як вони тренуються. Це не гражданське, не розуміють, що від жизнь завісить. Це нова для нас техніка, мені, в принципі, перша з нею ну, так в вживу. Я до цього займався дзюдо викопашним боєм, але ізгайська техніка вона нова трошки. Ну, зовсім там інша філософія, зовсім інший підхід. Тому думаю, якщо в принципі, ми її трошки пануємо, то це нам в роботі дуже допоможе. Вона техніка дуже швидка і для нейтралізації за один-два удари в в принципі, то що нам потрібно нас немає дуже багато часу, наприклад, на боротьбу там або там штовханину з якимось там якоюсь людиною, яка нам загрожує нам або іншим людям. Тому дуже дуже швидко і швидко повинні локалізувати цю угрозу.